У нас огромный пакет помощи всего международного сообщества. И э, программа Европейского Союза – это одна из составляющих. Миллиард восемьсот – это составляющая нашего общего пакета в 40 миллиардов долларов. Программы рассчитаны на 4 года. И, как сказала наш министр финансов Наталья Ирейска, у нас есть внутри составляющие в программе э, реструктуризация долгов, э, чем очень активно сейчас занимается наш, э, наше государство. И я думаю, что очень в скором времени у нас будет положительное решение, и общий пакет программ, которые у нас есть, да, поможет нам на пути наших реформ и перестройки на сегодняшний день всей нашей экономики и всех сложившихся за 20 лет в нашей стране дисбалансов. У нас разработана, еще раз хочу подчеркнуть, полная комплексная программа. И 40 миллиардов – это ну, для украинской экономики, если вы с ней знакомы, и с уровнем нашего внутреннего ВВП, да, то вы должны понять, что 40 миллиардов – это очень значительная сумма для украинской экономики. Поэтому я думаю, что сумма в 1,8 миллиардов – это составляющая часть нашего пакета, поэтому я думаю, она совершенно достаточная.